меня, и я отвечу на любой вопрос на свете. Поверь мне. Да. Правда? Скажи, интересно узнать. Если ты такая бессовестная, ты такая странная. Серьезно, мисс Фарухи, я никогда не встречал таких странных девушек. Почему? Ты меня так привлекаешь. Если я тебя не выношу, почему ты мне снишься? Почему нарушаешь мое уединение? Почему освещаешь мой путь, как луч солнца?